Высокотехнологичная система наблюдения правительства КПК активно участвовала в геноциде уйгуров и других мусульманских тюркских народов, как и технологии распознавания лиц. Однако теперь становится ясно, что китайское правительство также стремится внедрить цифровое высокотехнологичное программное обеспечение в свои условия по китаизации и ассимиляции уйгуров. Согласно сообщению китайской газеты Xinjiang Daily 26 февраля, цифровая платформа для изучения китайского языка была создана в 2023 году в результате совместного сотрудничества с Институтом компьютерных наук и технологий Синьцзянского университета. Кроме того, после официального запуска этого интеллектуального обучающего, который является продуктом сотрудничества двух сторон, около 870 тысяч фермеров и скотоводов в уйгурском районе зарегистрировались в ней для использования этого программного обеспечения. После землетрясения магнитудой 7,6, произошедшего в японской префектуре Исикава 1 января этого года, было зафиксировано более 1680 авторшоков, нанесших серьезный ущерб. Ахмед Летип, президент Японской уйгурской ассоциации, сообщил, что в результате землетрясения погибло более 240 человек и более 1300 человек получили ранения. Кроме того, более 20 тысяч домов и зданий были частично разрушены. 23 февраля около 20 уйгуров отправились в пострадавший район, чтобы поддержать японских граждан, пострадавших от землетрясения, и получили высокую оценку японского народа за свои действия. 28 февраля делегация в составе президента Международного союза НПО Восточного Туркестана Хидаятулла Угужана и генерального секретаря Абдурашита Минхачи посетила заместителя министра высшего образования Малайзии Мустафу Сакмуда и сенатора Хасбию Мода в их офисах. В ходе визита уйгурская делегация обсудила с министрами вопрос о поддержке устройства уйгурских студентов в малайзийские университеты. Администрация США обратилась с предупреждением к странам Тихоокеанского региона после того, как обнаружила активность китайской полиции в стране архипелаге Кирибати, которая соседствует со штатом Гавайи. По данным агентства Reuters, на прошлой неделе начальник полиции Кирибати Эрия Ритера сообщил, что китайские чиновники работают с полицией страны над программой по повышению бдительности и созданию базы данных о преступлениях. Представитель Госдепартамента США заявил агентству Reuters: «Мы не считаем, что импорт сил безопасности из Китая будет полезен какому-либо островному государству Тихого океана. Напротив, это чревато эскалацией региональной и международной напряженности». Правительство США сообщило, что умные автомобили, произведенные иностранными государствами, включая Китай, которые, как утверждаются, могут собирать секретную информацию, по соображениям национальной безопасности будут расследованы. Белый дом опубликовал письменное заявление Байдена по этому поводу. Байден заявил, что эти автомобили, которые, как утверждаются, могут собирать секретную информацию при помощи подключения умных машин китайского производства к телефонам, будут подвергнуты тщательному анализу. В Германии стремительный рост ультраправой партии AfD среди молодежи, пользующейся социальными сетями, обеспокоил правительство. Канцлер Олаф Шольц, которому в этом году предстоят всеобщие региональные выборы, заявил, что несмотря на все обвинения в шпионаже и предупреждения о безопасности в отношении TikTok, правительство Германии хочет открыть аккаунт в рамках китайской социальной медиаплатформы.